Пингвины плавают вверх ногами, а пауки летают на электричестве. Звучит как фантастика, но это чистая наука. Пингвины используют нижнюю часть льда как зеркальный потолок, достигая огромной скорости. Пауки выпускают нити, которые поднимают атмосферные электрические поля, без ветра, без усилий. Мы собрали обе эти невероятные истории в один короткий ролик. Смотрите, промокните в мир природы, который работает по своим магическим законам.